У вас есть задача. Вы понимаете, что этот человек это ваш последний шанс. Mm -hmm. да. Все. Человек, После... были, да? Вы понимаете, что вас потом вот, троих увезут куда-нибудь и расстреляют. Да? Oh, и ваша сверхзадача доказать, что вы та единственная. Вот такой диктатор, да, такой пиночек. Вот он играет в любовь. Да, ну, кого угодно. Вот, Вадим может представить кого. Может, Валентина Павловича. Можно. Да, Это ближе, это нам ближе материал, да? Ну, вот, вот он играет по ночам. Вот когда змей дракон к себе девушек mm -hmm. привозил. Вот тоже И вы это знаете. И вы знаете, что троих из вас убьют. И только одну диктатор возьмет в жен. И поэтому вам нужно не просто проговорить свой текст, а убедить, что вы... Именно так, единственное. Вам жить хочется. Очень хочется. Можно царю сесть. Все, вас привели. Ребята в черном. <связать> ну все. Можно, махнули кусочку. Делайте, что хотите. <связать> Жена кобыла. Для удовлетворения пыла. Жена кропов, прикихова, синяк. Жалко. <laughs> Жена Стерва для раздражения нервов. Жена крошка. Подними. Хорошо, а теперь спросим диктатора. Вот так по-честному, кого бы выбрал?